Этот тест называется плохой тест. Пескоблок. Станок. Вот. Делаем так, а потом вот так. Вот, конечно, не рукой. Есть такой специальный лопаточек. Давай. Mına niştek bırakalım. Görünüyorum. Ayıplarım. Sedenler versin. Ama bırak hadi lan. Bundan artık peskobol. Kanka peskobol oluyor. Hadi. Идеальный пескобол. Вот этот тест немного удался. Здесь есть половинка. А так нормально пойдет.